Мадрид заблокировал систему подсчета голосов в Каталонии. Испания пытается помешать проведению референдума о независимости Каталонии. Центральные власти Испании заблокировали электронную систему подсчета голосов избирателей в Каталонии, сообщает Deutsche Welle. Мадрид заблокировал систему, чтобы помешать проведению референдума о независимости Каталонии, запланированного на 1 октября. Полиция взяла под контроль технологический центр региона, где хранится программное обеспечение для электронной системы подсчета голосов. Ранее испанская полиция опечатала входы в 1-3 тысячи школ, которые должны были функционировать как избирательные участки на референдуме. По материалам сайта news.com.